Боже, будь милостив ко мне грешному. Создавай меня, Господи, и помилуй меня. Бесчестно я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. Светися, светися, Новый Иерусалиме, слава Богу Господня на тебе воссия. Ликуй ныне и веселися, Сионе, ты же чистая, красуйся, Богородица, а восстание Рождества твоего, земной поклон с крестным знамением. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, благослови. Воскрес из мертвых, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, молитву ради пречистой Твоей Матери, силы честного животворящего Христа, святых ангелов наших хранителей и всех ради святых, помилуй и спаси нас, яко благ еси человека любит, аминь. Земной поклон без крестного знамения. Боже, будь милостив ко мне грешному. Создавай меня, Господи, и помилуй меня. Бесчестно я согрешил, Господи, прости меня грешного и помилуй. За молитвы святых Отец наших, Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй нас. Аминь. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Божий, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Пресвятая Троица, помилуй нас. Господи, очисти грехи наши. Владыка, прости беззаконие наше. Святый, посети и исцели немощи наше имени Твоего ради. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да придет Царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дашь нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас во искушение, но избави нас от лукавого. Ибо Твое есть царство, сила и слава во веки. Аминь. Воскресение Твое, Христе, спаси, ангелы поют на небесех. И нас на земле сподоби чистым сердцем Тебе славить и. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, Иисущим во гробе живот даровал. Пасхальный канон, глаз первый, творение Иоанна Дамаскина, песнь первая. Воскресение день, просветимся, люди, Пасха, Господня Пасха. От смерти Бог жизни и от земли к небеси Христос Бог нас приведе, победную поющая. Христос воскресе из мертвых, очистим чувствие и узрим неприступным светом воскресения Христа блистающееся. И радуйтесь, рекущий, ясно да услышим победную поющий. Христос воскресе из мертвых. Небеса уба достойно да веселятся, земля же да радуется, да празднует же мир, видимый же весь и невидимый. Христос Бог восста, веселье вечное. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Умерщвление предел,
сломил еси. Вечную жизнь, росшая Христе, из гроба воссиявшего днесь, Дева всенепорочная и мир просветившего, и ныне и присно, и во веки веков, аминь. Воскресшего видевши Сына Твоего и Бога, радуйся, соапостолы, Бога благодатная, чистая, еже радуйся, первые, яко всех радостей вина, восприяла еси, Богоматерь всенепорочная. Песнь третья. Приидите, пиво пием новое, не от камени неплодно чудодейственно, но не тление источник, из гроба одождивших Христа, в нем же утверждаемся. Христос воскресе из мертвых, ныне вся исполнившаяся света, небо же и земля и преисподняя, да празднует уба вся тварь, восстание Христово, в нем же утверждаемся. Христос воскресе из мертвых, вчера спогребовся тебе, Христе, совостаю днесь, воскресшую тебе, сраспинався тебе вчера, сам мяс. Прослави, спаси во Царствии Твоем. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. На нетленную жизнь прихожду днесь, благостью росшегося из Тебе чистая, и все концам света обреставшего, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Бога Его же родила еси плотью, из мертвых яко же рече восставша, видевши чистая. Ликуй, и сего яко Бога пречистая возвеличай. Предвозворивше утро яже о Марии, и обретовше камень отвален от гроба, слышаху от ангел, во свете пресносущем сущего смертными, что ищете яко человека. Видите гробные перины, тиците и миру проповедите, яко воста Господь, умертвивый смерть, яко есть Сын Божий, спасающий род человеческий. Песня четвертая. На божественной страже Бога глаголевая Аввакум достанет с нами и покажет светоносно ангела, яко глаголюще. Днесь спасение миру, яко воскресе Христос, яко всесилен. Христос воскресе из мертвых. Мужеский убо пол, яко разверси девственную утробу. Явися Христос, яко человек, же агнец непорочен, наречися. Яко невкусен скверный. Наша Пасха, яко Бог истинен, совершен речися. Христос воскресе из мертвых, яко единолетный агнец благословенный, нам венец Христос, волею за всех заклан бысть, Пасха чистительная, и паки из гроба красная, правды нам воссия солнце. Христос воскресе из мертвых, Богу Отец убо Давид, пред ценным ковчегом скакаша играя, люди же Божии святые, образов сбытие зряще, веселимся божественней, яко воскресе Христос, яко всесилен. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Создавая Адама Твоего праотца, чистая зижница от Тебе, и смертное жилище разори своей смертью здесь, и озари вся божественными блистаниями воскресения, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Его же родилась и Христа, прекрасно из мертвых воссиявшая, чистая зрящая, добрая и непорочная в женах, и красная днесь во спасение всех. Соапостол радуйся, того прославляй. Песнь пятая. Утренним утреннюю глубокую вместо мира песнь принесем, владыце, и Христа узрим,
правды солнце, всем жизнь воссияюща. Христос воскресе из мертвых, безмертное твое благоутробие, адовыми узами содержимое зрящее, к свету и дяху, Христе, веселыми ногами Пасху хвалище вечную. Христос воскресе из мертвых, приступим священосно, исходящую Христу из гроба, яко жениху, и спразднуем любопразднственными чинами Пасху Божию спасительную. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Просвещается божественными лучами живоносно воскресение Сына Твоего, Бога дать, Бога Мати Пречистая, и радости исполняется благочестивых собрание. И ныне и присно и во веки веков, аминь, не развезлись и врата девства, воплощение гроба не разрушил, если печати царю создания, отону нужда воскресшего тебя зрящие, мати радовающаяся. Песнь шестая. Снишел еси в преисподней земли, сокрушил еси вереи вечные, содержащие, связанные Христе, и тридневен, як от кита Иона, воскресл еси от гроба. Христос воскресе из мертвых, сохранив целое знамение, Христе воскресл еси от гроба. Ключи Девы невредивой в Рождестве Твоем, и отвезли си нам райские двери. Христос воскресе из мертвых, спаси мой, живое же и нежертвенное заколение, яко Бог сам себе волею привет Отцу, совоскресив еси всеродного Адама, воскрес от гроба. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Возведися, дребли, держимые смертью и тлением, воплотившимся от Твоего пречистого чрева и нетленной пресносущной жизни, Богородица Деву, и ныне и пресной во веки веков, аминь. Сниди в преисподней земли, вложи сна Твоя чистая шеды, и вселивайся, и воплотивайся паче ума, и воздвижет с собою Адама, воскресл от гроба. Кондакт. Аще его гроб снишел еси бессмертнее, но адову разрушил еси силу и воскресл еси, яко победитель Христе Божий. Женам мироносицам вещавы, радуйтесь, и твоим апостолам мир даруй, падшим подая воскресение. Икос. Еже прежде солнце, зашедшее иногда во гроб, предваривши ко утру, ищущим, яко дне мироносицы девы, и друга ко друзе вопияху, о, другини, придите вонями помажем тело живоносное и погребенное, плоть воскресившего падшего Адама, лежащего в гробе, идем почимся, яко же волею, и похвал сви, и поклонимся, и принесем мира, яко дары, не в пеленах, но в плащанице обвитому, и плащем, и возопием. О, владыка, восстань, падшим подаяй воскресение! Христос воскресе из мертвых! Воскресение Христово видевше, поклонимся святому Господу Иисусу, единому безгрешному, кресту Твоему поклоняемся, Христе. И святое воскресение Твое поем и славим, Ты бы еси Бог наш, разве Тебе иного не знаем, имя Твое именуем. Придите все верные, поклонимся святому Христову воскресению. Себо прииди Христом радость всему миру, всегда благословящий Господа, поем воскресение Его, распятие Бо претерпев смертью, смерть разрушил. Христос воскресе из мертвых!
Воскресл Иисус от гроба, яко же проречи, даде нам живот вечный и велию милость. Песня седьмая. Отроки от пищи избавивы, быв человек страждет, яко смертен, и страстью смертное и нетление облачит благолепие. Един благословен Отцев Бог и препрославлен. Христос воскресе из мертвых, жены с миром богомудрые, вслед тебе течаху, Его же яко мертво со слезами и скаху, поклонившийся радующимся живому Богу и Пасху тайную Твоим Христе, учеником благовестиша. Христос воскресе из мертвых, смерти праздного умерщвления, адово разрушение, иного жития вечного начала, и играющее поем. Виновного, единого, благословенного Отцем Бога и препрославленного. Христос воскресе из мертвых, яко воистину священная, всепразднственная сия спасительная ночь и святозарная, святоносного дне восстания сущей провозвестницы. В ней же безлетный свет из гроба плотским всем воссия. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, умертвив Сын Твой смерть непорочная, есть всем смертным, пребывающим живот во веки веков дарова, един благословенный Отцев Бог и препрославленный, и ныне и присный во веки веков. Аминь. Всем царствуя создание, быв человек, вселися в Твою богоблагодатную утробу, и распятие претерпев и смерть, воскресе боголепно, совоставив нас, яко всесилен. Песнь восьмая. Сей нареченный святый день, един суббот, царь и Господь, праздников праздник, и торжество есть торжеств, вон же благословим Христа во веки. Придите, нового винограда рождения, божественное веселье в нарочитом дне воскресенье. Царствие Христово приобщимся, поющий его, яко Бога во веки. Христос воскресе из мертвых. Возведи, о, кресочи твои, Сионе, и вишь, себо придоша к тебе, яко богосветлое светило от запада и севера и моря и востока, чада твоя, в тебе благословящие Христа во веки. Пресвятая Троица Божия наш, слава тебе! Отче Вседержителю и Слове, и Душе, треми соединяемой в ипостасях естество, предсущественнее и пребожественнее, в тебя крестихомся и тебя благословим во вся веки. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу! Приидет тобою в мир Господь, Дева Богородица, и чрево адово расторг, смертным нам воскресение дарова, тем же благословим его во веки, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Всю, низложив смерти державу, Сын твой, Дева, своим воскресением, яко Бог крепкий, совознесе нас и обожи, тем же воспеваем его во веки. Песня девятая. Величу душа моя, воскресшего тридневно от гроба Христа живодавца. Христос воскресе из мертвых, светися, светися, Новый Иерусалиме, слава Бо Господи на тебе воссия, ликуй ныне, веселися, Сионе. Ты же чистая, красуйся, Богородице, о восстании Рождества Твоего. Христос, новая Пасха, жертва живая, Агнец Божий в земле грехи мира. Христос воскресе из мертвых.
О божественного, о любезного, о сладчайшего твоего гласа, с нами бы неложно обещался и сибыти до скончания века Христе, Его же вернее утверждение, надежды имуще радуемся. Ангел вопияша благодать, нечистая дева, радуйся, и паки реку радуйся, твой сын воскресе три дневе над гроба, и мертвые воздвигну вы, люди, веселитесь. Христос воскресе из мертвых, о Пасхавелия! И священнейшее Христе, о мудрость и слове Божие и сила, подавай нам исти Тебе причащатися в невечерние дни Царствия Твоего. Плоти уснув, яко мер, Царю и Господи, тридневен воскресл еси Адова, Адама воздвиг отли и упразднив смерть, Пасха нетления, мира спасения. Да воскреснет Бог, а расточаться врази Его. Пасха священная на небесь показася, Пасха нова святая, Пасха таинственная, Пасха всечестная, Пасха Христос избавитель, Пасха непорочная, Пасха великая, Пасха верных, Пасха двери райские нам отверзающая, Пасха всех освящающая верных, яко исчезает дым, да исчезну. Придите от видения жены благовестницы Сиону рците, прими от нас радость благовещения воскресения Христова. Красуйся, ликуй и радуйся Иерусалиме, царя Христа узрев из гроба, яко жениха происходяща. Так, куда погибнут грешницы от лица Божия, а праведницы да возвеселятся. Мироносицы жены утро глубоку, представши гробу жизнодавца, обретоша ангела на камени сидяща, и той провещав им сице глаголаше, что ищете живаго с мертвыми, что плачете нетленного, вот ли шедше проповедите ученикам Его. Сей день Егоже сотвори Господь, возрадуемся и возвеселимся в Он. Пасха, красная Пасха, Господня Пасха, Пасха всечестная нам воссия, Пасха, радостью друг друга обымем, о Пасха, избавление скорби, ибо из гроба днесь, яко чертога воссияв Христос, жены радости исполнив глаголя, проповедите апостолам. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Воскресение день, и просветимся торжеством, и друг друга обымем, рцем, братье, и ненавидящим нас простимся в воскресение, и таково запием. Христос воскресе из мертвых, смертью смерть поправ, и сущим во гробе живот даровал. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе! Во гробе плотский, в аде же с душой, яко Бог, в рай же с разбойником, и на престоле был, еси Христе, с Отцем и Духом, вся исполняя неописанная. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, яко живоносец, яко рай краснейший, воистину из чертога всякого царского показайся светлейший Христе, гроб Твой, источник нашего воскресения, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Вышнего священное божественное селение, радуйся, Тобой будодейся радость,
Богородице, зовущая благословенная ты в женах иси, всенепорочная владычица. Слава тебе, Боже наш, слава тебе. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Богородица, Дева, радуйся, обрадована Мария, Господь с тобою. Благословена ты в женах, и благословен плод чрева твоего. Яко родила си Христа Спаса, Избавителя душам нашим. Непобедимая божественная сила, честнага, животворящего Христа Господня, не остави нас грешных, уповающих на Тя. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Твое. Победа на сопротивное дару, и Твое сохраняй крестом Твоим жительство. Спаси, Господи, помимо самого духовного, родителей, сродников, благодетелей, митрополитов Марка, Николая, Агафангела, Тихона, Антония, священные Ирея, Акима, Павла, Геннадия, Сергия, Иоанна, Михаила, Наума, Кирилла, Вадима, Зосима, Владимира, Максима, Андрея и Глеба, не дай погибнуть, диаконов Евгения, Александра, Михаила, Андрея, епископа Максима, митрополита Сергия, патриарха Кирилла, Франциска, Корнилия, Александра, Диодора, митрополита Тихона и Лариона, и весь священнический и иноческий чин. И вышли истинных служителей твоих миссионеров, христианам, язычникам, иудеям, мусульманам и буддистам. И нам дай еще священника, рожденного свыше, который благовестник, и место для занятия. Смири власти воинств твоих, наведи страх твой на них, и через них сотвори благое церкви твоей. Умудри их издавать и исполнять добрые законы, дабы дали достойно жить людям, чтобы было еще уделять нуждающимся. Сохрани их от покушения на них, преобразуй сердца духовно. Прикоснись к ним, Владимир, Михаила, Жозефа, Рамзана, Владимир, Александр, Эрдоген и все правители, начальствующие в мире, с которых будет строгое взыскание на суде Божием. Пресвятая Госпожа Богородица, Пресна Дева Мария, Матерь Христа Бога нашего, спаси нас молитвами Твоими святыми и покроем опором любви от зависти нечестивых, от всего, что не славит Господа. И воздри на угрозы, Господи, на все дни враждующих против нас, желающих уничтожить селение наше и наше содружество интернетное. Умягчи их сердца и в судный день не помяни их безумие, не понимают, что творят. И благослови благодетелей наших Елену, Елену, обрати Евгения, Наталья, Надежды, Юрия, Эдуарда. Мы просили, Господи, помочь нам переиздать трехтомник Нового Завета с толкованием блаженного Феофилакта. И вот мы получили желаемое и к истинному православию, и проповедь в стихах. И ныне взываем, помоги, Господи, нам издать проповедь во свете Святой Библии и пошли все необходимые средства. Мы бедные и нищие, нам никогда не издать это. Будь милостив к нам, Господи, и услыши молитву воздыхания людей, жаждущих иметь это сокровище в своих руках. Слава Тебе, Боже наш! Слава Тебе! Ангел Христов, хранитель мой святой, моли Бога о мне грешным. Благодарю Тебя, мой добрый ангел. Сколько лет Ты хранил, защищал меня от видимых и невидимых опасностей и повреждений. Не покинь смертный час, когда душа будет разлучаться от тела, и проведи душу по мытарствам страшным и непонятным, и веди ее навеки в вечное царство Христа Бога нашего. Аллилуйя! Иоанн Креститель, Претеча Христова, моли Бога о нас. Научи нас, Господи, жить и в бедности, имея пропитание, одежду, быть благочестивым и довольным, никогда не роптать, никому не завидовать, быть во всем экономным, видеть нуждающихся в нашей помощи и по мере сил помогать. Слава Тебе, Христе Боже наш, слава Тебе. Молитесь Бога о нас, все святые пророки, Илья, Елисей, Нох, Моисей, Самуил, Аарон, Иов, Авель, Ной, Иосиф, патриархи, Ездра, Неемия, Амос, Наум, Исаия, Иеремия, Варух, Иезекииль, Оси, Аиль, Агей, Сафония, Захария, Малахия, Давид, Нафан, Даниил, отроки, пророк Михей, Авраам, Исаак, Иаков. Да исполнит Господь духом пророческим церковь свою, дабы день прихода Твоего нашего отшествия не застал нас неготовыми. Но чтобы мы вышли навстречу Тебе, Боже, с горящими светильниками истинной веры и сосудами, полными илею добрых дел, соделанных в Духе Святом и с любовью. Аллилуйя!
Молите Бога о нас, святые ангелы и архангелы, херувимы, серафимы, все небесные силы, престолу Божию предстоящие, и святые апостолы Петр, Павел, евангелисты Матфей, Марк, Лука, Иоанн. Молите Бога о нас. Да дарует Господь нам жажду исследовать Священное Писание, ибо через них мы думаем иметь жизнь вечную, а они свидетельствуют о Тебе. Молите Бога на святые мученики, Игнатий Богоносец, Поликарп Смирский, Усин Философ, Космай Дамиян, Андрей Стратилат, Ирон Мученик, Климент Римский, Климент Анкирский, Анфим Никомедийский, Георгий Победоносец, Пантеон.